Ребят, всем привет! Сегодня обзор на стиральную машину Зануси. Вот такой контейнер для порошка, для предварительной стирки и для кондиционера. Тут была плесень, потому что дверь закрывали. Тут ржавчина, все. Вот. Вот. Тут включается она. То есть режимы 95, 60 эко, 60, 40, 30. Это все хлопок. Синтетика 60, 40, 30, 40 легкая глажка. Деликатная ткань 40, 30, 40 ручная стирка, 30 ручная стирка. Шерсть 40 градусов. Спорт интенсив, шторы. Вот замачивание. Тут не работает, причем ни одна программа. Ну, вот, например, 60 хлопок. Отжим работает. Здесь, то есть очень быстро, предварительно. Дополнительное полоскание и вот так пуск. Вот. Тут вот так вот. Ну это, на этом все. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Всем удачи, всем пока-пока.